Сегодня мы приехали в испытательную лабораторию, чтобы провести сертификацию дымохода «Магма». Мы находимся в северо-западном разрешительном центре, а именно в испытательной лаборатории этого предприятия, где проводятся испытания по соответствию продукции техническому регламенту правил пожарной безопасности. Мы продаем печи для бани, печи-камины, дымоходы, котлы. И, конечно, прежде чем предлагать товар покупателю, должны первыми быть уверены в его качестве и надежности. Вы можете использовать дымоход «Магма» совместно с банной печью, котлом отопления или каминной трубкой. Дымоход «Магма» — это новинка 2019 года. Нас он привлек своими характеристиками. Во-первых, в трубах используется нержавеющая сталь толщиной 0,8 мм. Во-вторых, в сэндвич-трубах толщина изоляции 50 мм. За счет него снаружи трубы меньше нагреваются. Ну и в-третьих, это черный цвет. Дымоход отлично сочетается с большинством печей и каминов, представленных на рынке. Теплоизолятором между внутренней трубой и наружным контуром является система общей толщиной 50 мм. Оба теплоизолятора, используемые в дымоходных трубах «Магма», являются экологически чистыми и не содержат органических связующих. Соответственно, при нагреве из них ничего не будет выделяться, и они абсолютно безопасны для нашего покупателя. Сегодня мы будем проводить испытания дымовых труб согласно ГОСТ. Самая высокая температура в дымовом трубе будет в пределах 1000 градусов, в районе ближе к получаса. Данное испытание является обязательным для такой продукции, как дымоходы. Согласно федеральному закону номер 123 от 22 июля 2008 года, техническому регламенту о пожарной безопасности и дальнейших редакциях этого закона. От себя хотелось бы добавить, что процесс сертификации дымохода «Магма» включает в себя не только испытания, на котором мы с вами присутствуем, а также выезд эксперта на производство. Специалист компании «Северо-западный разрешительный центр» приезжал к нам в компанию «Компакт» на производство и проверял соответствие нашего производства всем нормам и правилам, которые позволяют нам выпускать данную продукцию. Образец дымовых труб прошел испытание великолепно. Температурный режим был выдержан полностью в соответствии с ГОСТом. Труба у нас остыла, что позволило сотрудникам СЗРЦ ее демонтировать и доставить ее сюда к нам вниз. Что мы видим? Мы видим, что и наружные, и внутренние контуры трубы остались без изменений. Никаких визуальных повреждений на трубе я не вижу. Согласно ГОСТу, на швах внутренней трубы не должно быть сажи. Это белая тряпка, как видите, сажи нет. Теплоизолятор все так же плотно наполняет объем между внутренней и наружной трубой. Мне кажется, здесь нечего больше добавить. Трубы «Магма» — совершенный дымоход. Нас проведенное испытание очень порадовало. «Магма» сертификацию прошла, а значит, мы можем уверенно предлагать ее нашим клиентам. «Магма» — совершенный дымоход. Качественно, добротно и на века.